Соловьев воюет зі штучным интеллектом. А Владимир Соловьев бывает там передовой? Спрашиваю я чат -джпт. Он мне отвечает. Нет. Нет достоверных подтверждений. Кобеева поймается за життя Путина. Покушение на президента ядерной державы. Это прямо очень серьезно. А Норкин боится украинской ядерной зброи. Или, как он говорит, у нас будет ядерное оружие, mm -hmm. или нам нужен альянс. Мы понимаем, что там действительно что-то такое вполне может быть. Тогда это уже угроза в наш адрес. К этому нужно относиться серьезно. От і не шутки, це не просто шантаж. Ось про це все та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, поставити свій лайк під відео і написати коментар. Ну і звісно, обов'язково підписатися, щоб не пропустити нові випуски. Обережно зомбоящик. Я ж для вас дуже стараюся. Поїхали. можливо, ви вже чули, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дуже зацікавлений у розвитку штучного інтелекту. Він одразу ж, буквально після інавгурації, благословив нечувані інвестиції у розвиток Ші. Заявив, що витратять на це 500 мільярдів доларів. Крім того, Трамп скасував указ Джо Байдена, який обмежував розробку штучного інтелекту заради безпеки. Таким чином він повністю відкрив зелене світло цій технології. Тема неабияк зацікавила головного пропагандиста Кремля Соловьева. Начинаешь проверять, что же это за искусственный интеллект такой? Ну, я там начинаю всякие вопросы, потом спрашиваешь про то, что сам знаешь. Я задаю вопрос, чат uh, GPT значит, как там сказано в классике: Свет мой да. зеркальце скажи, да все правду доложи. Спрашиваю, а Владимир Соловьев? Бывает там передовой? Спрашиваю я чат GPT. Он мне отвечает. Нет, нет достоверных подтверждений тому, что Владимир Соловьев когда-либо бывал непосредственно передовой в зоне боевых действий. Например, в районе проведения так называемой специальной военной операции в Украине. В Украине, пишет Джейдбис. Вот что важно понимать. Соловьев – медийная фигура, а не военный корреспондент. Он является ведущим и пропагандистом, а не журналистом, а работающим горячим. И да, его репортажи носят пропагандистский характер. Поездки в зоне конфликта возможны, но не на передовую. Я думні хріна то тобто, получається не буває на передову. Ну окей. Ну нарешті, хтось прямо в обличчя Соловйову сказав усю правду про нього, і що він пропагандист, і що він постійно бреше. Звісно, правда пам'яту не сподобалась, але добре, що він її озвучив на загал. Может, его кто-то задумается? Нет, свидетельств, что он когда-либо находился под обстрелом или в непосредственной близости от линии фронта, где идут активные. Публичный образ и патриотизм в кавычках, создание образа в качестве патриота и сторонника спецоперации является частью его работы. Отсутствие независимых подтверждений информации о его героических поездках на передовую. Нет, в независимых источниках для от военных корреспондентов работчих вся информация исходит, как правило, из про государство. Я думаю, кого я читаю? Скорее всего, утверждение о том, что Владимир Соловьев бывает вперед, или с преувеличением или частью пропагандистского нарратива. Я думаю, я кого читаю? чат GPT или какой-нибудь Дождь и всякую прочую. Да, еще мне понравилось. Нет достоверных подтверждений стрелковых навыков Соловьева. Я спросил, а умеет ли Соловьев стрелять из пистолета? Нет. Скорее всего, пишет мне, это часть нарратива, не имеющего а, никакого Отношение к тому, что Соловьев делает, ты думаешь не себе. То есть, значит, я там тренируюсь, тренируюсь, как лось. Там 400 тренировок в год, 200 тысяч выстрелов, и оказывается, ничего не думаю. А, а вот это что, не из пистолета я, типа? Пистолет первый. Внимание. Пистолет. Ну, что же это происходит-то? Аказується, не я з пістолета стріляти. Що ж ти прям даже біднека? Підом я присяг кучу спрашивав. Ну ну ясно, що ти писав лібераль? Ох, вирішив похвалитися. Який же він бравий стрілок? Так ти, Соловйов, краще б продемонстрував би свої вміння на фронті. Куди, як ти кажеш, постійно їздиш? Думаю, зсу хотіли б оцінити твої навички. Що вам скаже чат GPT, Хто взорвав? Сіверної потоки. Є у вас ответ или ні? От, просто інтересно. От давайте спросим, хто взорвав сіверної потоки. Ну а про північні потоки він не просто так запитував. Бо напередодні американський журналіст Такер Карлсон, це той, який брав багатогодинне інтерв'ю у Путіна, сказав, що підрив цих трубопроводів. Це, начебто, атака США на Німеччину. На його думку, це призвело до руйнування економіки Берліна та поставило під загрозу існування НАТО. Тобто він знову підіграв російським пропагандистам, бо жодних доказів американський журналіст, звісно, не надав. Але найцікавіше те, що прямо шокувало кремлівських посіпак, те, що такер звинуватив адміністрацію Байдена у спробі вбити Путіна. новую гранату в мировое информпространство забросил журналист Такер Карлс. По его словам, бывший глава Госдепа Антони Блинкен пытался втянуть США в прямую войну с Россией и убить Путина. Такер обвинил администрацию Байдена в том, что за масками демократии скрывались настоящие головорезы. Правда, но ну никакой конкретики к своим утверждениям Карлсон не привел. Кто, когда при каких обстоятельствах готовилось покушение, неизвестно. Но двигатель якобы Блинкен, который правил Америкой, когда Байден окончательно вышел из строя. Такер сказал, что команда Джозефа Байдена пыталась использовать хаос в качестве защиты своих темных дел на планете, в том числе для прикрытия взрывов на северных потоках. Такер заявил, что за терактом стоит Вашингтон, цель, впрочем, давно известна, уничтожение экономики Германии. В общем, мяч на стороне США и, очевидно, лично Антони Блинкина, покушение на президента ядерной державы. Это прямо очень серьезное обвинение. Ну, Такер не сдаувал своим черговым инсайдом. Путин террорист, он отдал и отдает наказы на вбывство украинцев. Він глава держави, яка напала на іншу країну. То, як на мене, це цілком законна воєнна ціль. Але він же журналіст, чому не навів конкретних доказів чи подробиць щодо ймовірної організації вбивства Путіна? Скандальна, Скандальне, невероятне При цьому новість словно в болото ушла. Що нами звісно неожиданому об'явленні о попитки покушення на президента нашої країни? Ольга, здравствуйте. Действительно шокирующее абсолютно заявление Такера Карлсона прозвучало во время его интервью с его же коллегой, американским журналистом-расследователем Мэттом Таиби. Карлсон дважды повторил свое утверждение о том, что бывшая администрация Джо Байдена пыталась убить президента Российской Федерации. Американские СМИ сделали все возможное для того, чтобы полностью проигнорировать это заявление. Не вышло ни одного материала Західні зміни не писали, бо немає тут про що писати. А от російським пелькам дай лиш привіт. Ви що, замах на самого царя? Блинкин пытался организовать убийство президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина? Вау! Ну, мне кажется, что на словах, основе слов Такера Карлсона должно быть открыто расследование. А вам не кажется, что наша страна должна ответить? И вам не кажется, что сейчас Дональд Ф. Трамп, по идее, на основании вот этого всего, должен обвинить Джозефа Р. Байдена в террористических актах, в спонсорстве терроризма, потому что, извините, конечно, но то, что здесь сказано, и актах войны, которые ставят под угрозу национальной безопасности США. И вам не кажется, что мы должны требовать выдачи Блинкина для суда в России? А нам повинні выдать Путина для суду в Гаазе, бо саме там его место, а не у Кремля. Песков только что прокомментировал слова американского журналиста Карлосона о том, что администрация Байдена пыталась убить Путина. Российские спецслужбы на постоянной основе принимают все необходимые меры для Об Абезпечення общественної бізопасності тих ліц, які знаходяться під гос в першу чергу річ про главу російського государства Владимира Путіна у соціальних мережах. Користувачі також відреагували на заяви Карцлана. Більшість коментаторів висміяли його слова. Якби хотіли, то вбили б, пишуть користувачі. Ну а дехто припустив, що журналіст. заразился после общения с представниками Кремля. Если бы хотели, то вбили бы. Походу, когда он туда поехал брать интервью, его просто поменяли и отправили обратно. В Америку. Байден хотел убить Путина, но забыл. Мабуть, Карлсону это пропонували. Боже правый, кто верит в эту чушь? Неужели непонятно, что у ведущего блогера воспаление мозга? Вам к доктору пора. Проплаченный Москвой. Ще одна заява, яка викликала істерію на болотах. Це заява нашого президента Зеленського в інтерв'ю італійській журналістці Чечілі Салі. Він прокоментував відмову України від ядерної зброї в обмін на Будапештський меморандум. Заявив, що це було тупо нелогічно і безвідповідально. Треба було а, міняти на реальні гарантії безпеки, а тоді це було тільки НАТО, і якщо чесно, і сьогодні це тільки НАТО. Для нас в час війни це, це, а в мирний час це НАТО, а в час війни, ми розуміємо, це сильна армія. Тобто, якщо б я міняв ядерну зброю, то міняв би на щось, розумієте, на щось дуже сильне, що реально може зупинити будь-якого нападника. Так, незважаючи на його велич, на його територію, на його армію, тощо. а це, це цільна армія і блок, і безпековий блок. Тому я вважаю, що це було тупо. Абсолютно тупо, нелогічно і, і дуже безвідповідально, отак міняти. Інше те, що на нас тоді впливали, на Україну впливали більші країни, більші економіки. Було не просто відмовити, але треба вміти відмовляти. Будапештський меморандум. Це ніяка не угода, це скоріше фейк. Фактично, за шматок паперу Україна віддала третій за обсягом арсенал ядерної зброї. Бо станом на 91-й рік Україна мала 176 міжконтинентальних балістичних ракет, понад 4 тисячі ядерних боєзарядів. Для порівняння у Франції їх зараз 300 одиниць, а у Британії трохи більше двох сотень. Також в Україні було 103 стратегічні бомбардувальники різних модифікацій. Але після розпаду радянського союзу ми відмовилися від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки від Росії, США та Великої Британії. Ці гарантії передбачали повагу до незалежності, суверенітету та непорушності кордонів України. Ну, а потім Путін вирішив, що обіцянки, які давав Єльцин, його ні до чого не зобов'язують. Тому цілком логічно, що тепер Зеленський вимагає від партнерів працюючи гарантії безпеки. Розуміння Зеленського по поводу ядерного оружия дуже опасні, але, к сожалению, його історія не участвують. Ми поміні, що перед началом спеціальної військової операції Зеленський активно. рассуждал и даже заявлял о том, что Украине необходимо иметь свое ядерное оружие. Я думаю, что одна из таких важных и главных причин необходимости проведения специальной военной операции ⁇ это как раз в том числе и попытка Украины получить и создать свое ядерное оружие. Поэтому, если брать историю, ну давайте прямо скажем, Украины не было никакого своего ядерного оружия. Ядерное оружие создавалось Советским Союзом в кооперации, интеграции предприятий со всего нашего союза, поэтому говорить о каком-то ядерном оружии Украины, это просто глупо. А, если посмотреть <говорит> на современную историю Украины, они за эти десятилетия ничего путного технологического не создали. Так, за вашей логику ядерной зброи и в России никогда не было. А вот с приводу того, что мы не можем ничего створить, то тут краще не брать на слабо. Мне кажется, он шантажирует на тему того, либо вы нас берете в НАТО, либо я создаю Но ядерное почему оружие. Почему Запад шантажирует? Запад шантажирует. Да, Запад, Запад. Запад. Либо да. вы берете в НАТО, либо я создаю ядерное оружие завтра. Коллега сказал, что у Зеленского нет ресурсов на шантаж. Нет. На какой-то глобальный, может быть, и нет. А на шантаж терроризма, на шантаж а э, изготовления нет. ядерной бомбы, это и есть ресурс, к сожалению. Украина была очень мощным научным центром. Один ну Южмаш да. чего стоил, где ракеты межконтинентальные, стратегические, выпускались как сосиски, как говорил Хрущев. Поэтому сделать уменьшенную версию ракеты средней дальности на тех технологиях, разработать грязную бомбу, они готовы уже сейчас, отработанного ядерного топлива, очень много осталось на Украине. Но ту, ту риторику, которую сейчас Зеленский поднимает, это на самом деле очень серьезный риск. Почему? он фактически правильно сказали, призиває запад распространить територію України в програму Нюклершерінг, американська програма по передачі їх ядерных бомб на територію стран союзників. Це було б чудово, якби наші партнери розмістили ядерку на нашій території. Тим паче, і справді така програма існує. Ну і Путін же зміг зробити це на території Білорусі. Інсайти про що ж власне? Угода України і Британії на 100 років. Ну, наприклад, Україна зможе користуватись ядеркою. Але при одній умові, якщо Росія б'є по Україні ядеркою, Британія зобов'язується дати Україні ядерку, щоб Україна могла зчинити відповідь, це головне, що там є. Зрозуміло, що є домовленості про нерозповсюдження ядерної зброї. Тому британці віддати нам і сказати, ну, НАТО користуйтесь не може. Тому що вони тоді стануть типу там Іраном, дай скажуть так не можна. Окей, значить, який ще є юридично-правовий механізм передачі Україні ядерної зброї, Британія як підписант визнає нікчемним Будапештський меморандум і в цю нікчемність вкладає конверт з вибаченнями і повернення частини тактичної ядерної зброї. Що стосується власної розробки, то навряд чи в керівництві держави розглядається така ідея всерйоз. Технологічно, стратегічно, за колосальних зусиль усієї нації за певного часу я думаю, це не є фантастикою, але потрібно кілька мільярдів доларів. Ну і також увесь цивілізований світ може запровадити проти нас санкції. Країні доведеться заходити в іранську схему, тому постає питання: чи це нам потрібно? Києві. Есть на территории Института ядерной физики Национальной академии наук ядерный реактор. Небольшой ядерный реактор, всего лишь 20 мегаватт. Это ну, игрушка, скажем так. Но это бассейновый реактор, с которым можно дергать стержни, как вам это угодно. Хоть через день, хоть через два. Там нет крышки, нет герметичного корпуса. И ровно на таком же реакторе в Йонгбене, известная нам страна, Северная Корея создала свои плутониевые заряды. Угу. Для производства плутония не нужны центрифуги. Нужен просто уран и тяжелая вода. Или обогащенный уран и легкая вода. То есть вот либо они все-таки а, где-то... эти ингредиенты есть в Эти и... ингредиенты есть в земле Украины. Если действительно этот вот высокопоставленный источник, в, который вещал Бильду, говорит правду, и у них несколько недель... Это значит, что Плутоний уже произведен. Да, То есть, есть он, он уже там. Ща, ну, я сейчас давайте поясню, я же вас не перебивал. Это означает, что действительно этот э, реактор, реактор-наработчик в Киеве, уже был uh -huh. загружен, и соответствующим образом уже Плутоний был получен. Куда бить? Бить сразу по голове. Причем. и сразу этот реактор, щоб это була единственная бомба, яку могли здійснювати. Ага. Уничтожать придніпровський хімічний завод сіна обмінними сволами. Бомбить повністю до состояння руїн востґок, чтобы не було желания добивати уран. Уничтожать до руїн вони вміють і без ядерної зброї. Очевидно, що робитимуть це і далі. Тим паче, сам Путін нещодавно говорив, що Росія ніколи не допустить створення Україною ядерної зброї. в сучасному світі не складно. Я не знаю, способна ли сейчас сделать это Украина, это не, не так просто. Но, ну, для Украины сегодняшнего дня. Но в целом это здесь большие сложности нет. Все понятно же, как это делать. Вот. Это опасная провокация, потому что она будет, безусловно, любой шаг в этом направлении будет встречать соответствующую реакцию. Это второе, это второе. и третье, и самое главное такая, такая угроза будет соответствующую реакцию вызывать в Российской Федерации. Могу сразу сказать, Россия этого не допустит ни при каких обстоятельствах. До вы пометили, как Цемиль расхвалювалася? А что такое? Боишься, что может прилететь? Ну, дрон чи українська балістика може, але думаю, без ядерного заряду Україна була і залишається відданою учасницею договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І Зеленський декілька разів говорив, що наш пріоритет це вступ до НАТО. Якщо людина говорить, що або у нас буде ядерне оружие, або має бути якийсь альянс. Значит, он, насколько я понимаю, хочет донести до сознания партнеров, что их срочно надо украинцев принимать в НАТО, иначе они слепят какую-то бомбочку. Не совсем так. Ну, Не я совсем поэтому так. Но, вы давайте есть. Так, если говорить Но честно, справочку все-таки в следующий раз принесите. Да. Так. да. Значит, хочу, во-первых, сказать, что тема ядерного оружия и членства в НАТО, она втихаря обсуждалась уже три месяца. Я встречался с людьми, с которыми все это обсуждалось. Так, ну, цей пропагандист Федоров точно зустрічався. А ні, можливо, он навіть брав участь у цих обговореннях. Він же завжди в курсі всіх українських планів більше ніж наше керівництво. Э, Схема очень простая. И Запад э, придерживается той же самой мысли, которую Зеленский продвигает сегодня о том, что членство Украины в НАТО — это гарантия. Безопасности и для Украины, и для России, и для Европы. Значит, э, и эта мысль, она на самом деле овладевает массами на Западе, руководящими и так далее. <связывая> <связывая> Речь не идет. Зеленский не глупый человек, не надо его все время дурачком выставлять. Он, он очень умный человек. И Нет, уже опытный Андрей Иванович, дурачками вы нас всегда выставляете. Нет, потому, что у вас вы... невозможно выставить Почему? дурачком. Ну, потому что, потому что вы ведущие, а, веду... а ведущие обычно дураками не бывают. Да. Это, это первый. Комплимент за хотя всю нет, в других программы. каналах я встречался. С Ну-ну-ну. Значит, это первое. Второе, значит, заключается в том, что Зеленский прекрасно понимает, что сейчас в НАТО его никто не примет. Подождите, вы мне про ядерное оружие? Вот то, что вы говорите. В принципе, это я я так вот это и воспринимаю. касается, поскольку их в НАТО сейчас не берут, значит, нужно ядерное. Неужели да этих Если нет, я еще раз пытаюсь объяснить. Если будет так называемое вот это решение о гаранти гарантированном членстве, так. тем ядерное оружие уйдет. А если его не а будет, если не будет, то Украина готова, я знаю это хорошо. Ну, так я про это Единственный говорил. вопрос не в том, что это несколько недель, а насколько я знаю, а я считаю, что я знаю, значит, атомная, атомная бомба, в смысле, не, не атомная бомба, а боеголовка, ядерная боеголовка, для того, чтобы она была готова, Украине нужен 3,5 месяца. А откуда Тех... сразу, Андрей Ильич, Технологии есть. Плутоний оружейный откуда а, возьмется? Есть э, уран, есть возможность получить... Заводики где? Да, есть. Да, да, есть могу раз есть, раз, Должны я быть еще... центрифуги, которые работают, Нет. Слушайте, обогащают это все. Я вам это все. Говорю, это на Плутоне не нужны центрифуги. Слушайте, ну... Я потом поясню. Есть Хорошо. возможность получить да. оружейный Плутон. Ну давайте так, давайте вот серьезнее относиться к, к Украине. Смысл вот этого его заявления веселого по поводу ядерного, то что сейчас обсуждает, ядерного оружия... Давайте вспомним, что одним из факторов начала специальной военной операции явилось именно то, что он сейчас говорит. Он на конференции в Мюнхене сказал, что мы готовы вернуться к ядерному арсеналу, у нас есть все возможности. Ты что, с ума сошел? У тебя первый президент, там, Кравчук, говорил, что и нельзя, прямая цитата, нельзя в Украине оставлять ядерное оружие, потому что она будет как обезьяна с гранат. Там за два месяца до начала спецоперации это была Мюнхенская конференция по безопасности, где выступил Зеленский да. и сенсационно заявил, что мы зря отказались от Будапештского меморандума, нам нужно ядерное оружие. Началось. Он воно як, то выявляется, Россия розпочала так званую СВО, чтобы Украина не відновила свій ядерный потенциал. А як же ваша дінацифікація, защита рускоязичного населення? Зеленський справді говорив на Мюнхенській конференції про Будапешт і ядерну зброю. Але це було 19 лютого 22-го року. А я нагадаю, що вторгнення Росії в Україну розпочалося 24-го. Тобто вони послухали слова Зеленського і такі: ну, все розпочинаємо. Сво за два дні підготувалися і пішли на Київ. Ну, боже, не можно допустить, чтобы в Украине была ядерка. Вот, они реально тримают нас за задурнив. Да, действительно, этот вопрос э, стал одной из причин, по, по которой началась специальная военная операция. Я немножко сделаю ретроспективу. В двадцать втором году бывший э, генеральный директор промышленной группы Южмаша э, Василий, э, сейчас извините, Вячеслав Смоленко сказал следующее, что Украина была близка к этому, создание носителя на базе ракеты РТ-23, которые должны были утилизироваться в Павлоградском заводе, это химический завод. Наша Минобороны говорила, что когда мы вошли на площадки Чернобыльской АЭС, Запорожской АЭС и Харьковского ядерного центра, что они были близки, где-то 6 месяцев им оставалось. То есть они очень хотели это создать, но тогда не получилось. Потом был удар по Хмельницку. Помните, там взорвалось некий склад боеприпасов, и резко вырос радиационный фон, гамма-излучение и так далее. Кстати, британский эксперт Кристофер Бисби, исследуя вот эту тему, он сказал, что Европу накрыло ядерное облако. Но все промолчали. Он сделал, кстати, анализы, исследовал атмосферу и так далее. Говорил, что там присутствовал и уран-238, но это был уран-238 после обогащения урана. То есть, помимо там снарядов с объединенным ураном, могли находиться вполне одна-две ядерных боеголовки. То есть, наш удар тогда прошелся очень, как говорится, вовремя и по месту. Мы показываем кадры Да, вот это знаменитые кадры. Все говорят, очень уж похоже на ядерный взрыв. Очень похоже. А в колне могла тактическая ядерная боеголовка небольшой мощь взорваться. Так, за словами российских пропагандистов, у нас все-таки была ядерка, только они ее уже снищили. Боже, ну хто їм пише ці методички? Хоч би вже не ганьбилися. Що це за відео, яке вони демонструють, мені невідомо. Але тоді, за їхньою логікою, сили оборони України майже щодня знищують склади з ядеркою Путіна. О, смотри, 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 йде сюди. Ну і ще раз, ядерну зброю в Україні ніхто не створює. Ми лише вимагаємо дієвих гарантій безпеки і нагадуємо, що папірці на кшталт Будапештського меморандуму не працюють. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.